Виталий, знаешь, что я тебе хочу показать? Вот это Чаусская районная газета «Искра» 1948 года. Настоящий раритет. Смотри. Черно-белый, всего одна полоса. Да, но и тогда, и сейчас читатели, знаешь, как ждут нашу газету. И мы не имеем права подвести ни наших предшественников, ни наших подписчиков. Мы готовим материалы, работаем с подрастающим поколением, делимся секретами профессии, готовим себе смену будущих журналистов. Не забываем о старшем поколении, сотрудничаем с блогерами серебряного возраста. Мы поднимаемся на высоту, проводим опросы, работаем на предприятиях, в поле и, конечно, в редакции, чтобы читатели получали самую актуальную информацию. Нас награждают. Мы живем жизнью своей страны и гордимся тем, что мы белорусские журналисты.